Здравствуйте, дорогие друзья! Настала пора окрасить крем для наших цветов, которые мы с вами выбрали. В предыдущих уроках мы с вами определились с цветами, определились с цветом, который у нас будут, и выровняли торт. Ссылки на предыдущие уроки смотрите под этим видео. Приступаем к очень интересному моменту. Мы сейчас с вами будем окрашивать крем, делать очень интересные тонкие нежные тона, точно такие же, как на фотографии, на выбранной картинке. Первое, что мы будем окрашивать, это большие цветы, розы Остина. Мы видим на картинке, что эти цветы персикового оттенка, поэтому мы берем кредо персик и капаем маленькую капулечку. Именно в этой фирме персиковый цвет очень интенсивный, и маленькой капелькой можно окрасить огромную порцию крема. Поэтому мы капнули и потихоньку растираем на боковинке. Нам нужны для этого торта очень нежные тона. Мы, когда с вами замешиваем, нам кажется этот цвет, например, блеклым и не ярким, но мы должны помнить о том, что когда мы положим этот цветок на торт, он будет выглядеть ярче, чем сам крем. А нам нужны очень нежные тона. Вот я капнула капельку красителя, и у меня получился довольно приятный такой конфетный цвет. И мне нужно совсем еще чуть-чуть добавить, пол капельки буквально. Я размешаю вот здесь вот сбоку, не на весь крем, а на половину этого крема. Так вот, подразмажу. Перемешали аккуратно крем и давайте посмотрим. Ну, этот цвет очень хорошо подходит, персиковый цвет, он, видимо, везде персиковый. По мне так прям вообще отлично. Единственное, что в серединках этих цветов цвет ярче, и акценты расставляются ярче. Наверное, надо будет еще немножко добавить красителя. Так, добавляю еще капельку. Все, размешала, я думаю, достаточно, тем более мы еще добавим на пакет. Давайте снова посмотрим, что у нас получилось. Ну вот, получается отлично, мне очень нравится, как мы с вами подобрали этот цвет. Подготавливаем пакет. У нас пакет, насадка 125К. Мы в этот пакет сейчас добавим полосочку персикового красителя, чтобы усилить этот цвет небольшим акцентом. Мы берем и укладываем эту полосочку на любую сторону пакета, потому что мы можем насадку крутить и подвернем потом, куда нам нужно. Все, сделали полосочку и закладываем в пакет крем. Ну вот, готово. Сейчас мы будем с вами подбирать белые розы, да, которые у нас бело-кремовые розы мы видим на этом букете. Чисто белый цвет лучше не класть. Мы видим, что эти цветы сами по себе, они тоже не чисто белые, они с кремовым оттенком. Да, хотя с виду вот так вот можно глянуть на эту фотографию, кажется, о, белые розы. На самом деле они не белые, и облака тоже не белые, у них очень много разных оттенков. Поэтому мы белый крем, порцию крема кладем в ту миску, в которой мы с вами окрашивали наши персиковые цветы, и добавляем из этого пакета, в которых у нас персиковые, немного крема в наши будущие белые розы. Вот так вот аккуратно промешиваем. У нас с вами меняется цвет с белого на кремовый. Все, мы чуть-чуть добавили, и на этом мы остановимся. Давайте посмотрим, подходит ли наш крем к этим розам. Сейчас я вижу белый крем, вижу оттенок, и нам нужно учитывать, что когда мы соберем розу, серединка будет смотреться темнее, чем внешние лепестки, прям как на этих цветах, на картинке. Поэтому на этом моменте мы остановимся, нам этот цвет подходит. И укладываем в пакет. Следующий цвет — это маленькие розовые розочки. Мы берем розовый, начинаем тоже с капельки, потому что все очень нежное. Видите, у меня такой холодный оттенок, даже слишком
наверное, холодный, но мы сейчас посмотрим, что у нас получается. Приятно очень получился цвет, такой приятный. В любом случае мы можем затеплить этот розовый, добавив сюда капельку, например, персикового. То есть у нас теплый холодный превратится в теплый светлый. Но в этом букете холодные оттенки преимущественны. У нас эти розовые розочки достаточно яркий акцент на торте, поэтому нам нужно их выделить. И поэтому мы добавим еще капельку. Сначала нанесем эту капельку на боковинку, потому что эта капелька тоже может нам подпортить всю красоту. И все-таки мы добавим сюда еще персиковый. Во-первых, будут цветы хорошо сочетаться, во-вторых, это немного изменит палитру розового цвета и сделает ее помягче, потеплее. Более естественнее станет у нас наш розовый цвет. Так, ну давайте посмотрим, что за цвет у нас получился, подойдет ли он нам. Ну вот здесь вот на этой фотографии видно, что маленькие розы, они внутри ярко-розовые, да, такие у них это акцентированный цвет на вот этих розовых тонах, а снаружи лепестки более такие бежево-персиковые. То есть это такая двухцветная роза. Мы ее, конечно же, повторить не сможем, да, сделать ее точно такой же по цвету, но собирая розочку, в любом случае серединка у нас будет смотреться темнее, чем внешние лепестки. И всегда это хорошо видно на нежных тонах. И вообще, в принципе, лучше всего начинать знакомство с цветом, окрашивая крем в нежные тона. Даже если у вас не получится сделать достойную какую-нибудь красивую форму цветка, хорошо подобранный цвет поможет этому торту выглядеть эффектно. Ну что ж, цвет нам подходит. Мы еще на пакет нанесем полоску розового крема, что придаст более яркий оттенок. Так, вот у нас краситель. И мы делаем полосочку. Можно 1, 2, 3. Вы уж смотрите сами. Потом мы сможем подкрутить насадку и изменить сторону, на которой будет цвет яркий. Закладываем наш крем. И теперь приступаем к самому главному на торте. Это, конечно же, зелень. От того, как мы ее сейчас окрасим, будет зависеть вообще полный эффект торта. Мы видим такой серебристо-голубой оттенок, похожий на заснеженный лепесток. Поэтому мы сейчас будем собирать достаточно сложную зелень. Основной цвет у нас черный в этой зелени. Затем у нас добавится оттенок голубой. Это может быть голубой цвет, синее небо, голубой электро, либо бирюза, ну вот, которой я сейчас буду пользоваться. В любом случае нам нужно будет ее смешать либо с сиреневым, либо с розовым, для того, чтобы получился нужный нам оттенок. Мы начнем с черного и с бирюзового. Так, у меня бирюза Americolor. Я добавляю бирюзу. Она очень жидкая, поэтому нужно аккуратненько ее добавлять. Сразу добавляю черный, чтобы зазря крем не перемешивать. Как видите, черный — это основной цвет этого торта. Ну вот, уже красиво. Мне уже нравится. А мы еще и замешиваем в миске, где был розовый. То есть сам розовый сейчас у нас уже подмешается сюда, и у нас получится уже, по сути, наша с вами зелень. Ну вот, у нас с вами получился цвет один в один. Можно заложить этот крем в пакет, ничего больше не добавляя, просто этот крем. А можно сделать очень легкую смесь из черного и розового, например. Или из черного и бирюзового, чтобы немножко хотя бы на какую-то листву хватило пару полосочек. Все, и закладываем крем в пакет. Видите, мы с вами замешали бирюзу черный, и у нас со стенок миски добавился розовый. Нам даже его принудительно добавлять не пришлось. И получилась листва точь-в-точь как на картинке.
Мы с вами сделали серо-голубую зелень, теперь нам нужно сделать зеленую зелень, как бы странно это ни звучало. Берем 42-й, он такой солнечный. Это первая мысль, которая мне пришла, когда я увидела вот этот кусочек зелени внизу фотографии букета. Если у вас нет зеленого электро, мы не расстраиваемся, а просто берем любой зеленый, добавляем туда желтый, и па-бам, у вас получается зеленый электро. И, конечно, мы сюда добавляем обязательно черный, потому что нам нужно приглушить этот наш зеленый, чтобы он не был уж таким вот прям счастливым зеленым, чтобы он немножко пострадал. Перемешиваем. Видите, у нас получается очень красивый оттенок, прямо как на фотографии. А если бы мы не добавили черный, у нас получился бы не такой классный оттенок. Обязательно замешиваем в той миске, в которой мы окрашивали нашу серую зелень и розовые цветы, потому что предыдущие цвета попадают на нашу зелень, тоже помогают нам создать тот цвет, который нам необходим. У нас достаточно блеклая получилась зелень, поэтому мы добавим еще зеленый. Немного сделаем этот цвет оливковым, добавив сюда капельку персикового, которым мы окрашивали наши розы Остина. Все это растираем, размазываем аккуратненько. Не надо убивать крем, он нам еще нужен. У нас уже приобрела более оливковый оттенок зелень. Давайте посмотрим, подходит ли она нам по самой своей сути цвета. Цвет нам подходит, да, то есть мы сейчас прикидываем основной цвет. И у нас же будут еще полоски на пакете для зелени. И мы сейчас видим, что нам нужно с этой зеленью не переборщить. На фотографии зеленого цвета очень мало, но он там есть. Если бы его не было, то этот букет был бы совсем прям таким больше невероятным, да, чем настоящим. То есть такой фэнтези. Зелень приземляет нас, возвращает нас с небес на землю и напоминает о том, что этот букет из живых цветов, а не из каких-то кусочков космоса. Мы нанесем сюда черный, немного бирюзы, делаем розовую полоску. Все, закладываем зеленый. У меня от выравнивания торта остался крем. Вот этим кремом мы сделаем маленькие и средние шишечки. Но чтобы он отличался, этот оттенок, от самого торта, мы его высветлим, мы сделаем более светлым. Вот эти вот остатки от выравнивания я смешиваю с белым кремом. У меня получается более светлый оттенок. Все, мы перемешали, придали крему рабочую текстуру. Я играю на гармошке. Вот смотрите, какую красивую гармонию мы с вами собрали к нашей выбранной картинке. У меня здесь повторяющиеся насадки 125К, 124К и еще одна 125К. Если у вас только одна такая насадка, то вы собираете эти пакеты по очереди окрашиваете крем и закладываете по очереди все в пакеты, да, после того, как сделали цветы. Обычно я так и делаю. Просто сейчас мне хотелось показать вам все оттенки, которыми мы будем работать. Впереди нас ждет еще 2 урока из этой серии, а в следующем уроке мы сделаем красивые цветы из этих пакетов.